Дорогие друзья, дорогие слушатели, уважаемые слушатели, добро пожаловать на наш вебинар. Виктория, еще раз спасибо вам за всю организацию. У нас сегодня, значит, такая программа. Я быстро представлю нашу группу регенеративной медицины РИЮ. Потом наш доктор и глава научного комитета Мигель Гарбер расскажет про нашу программу регенеративного долголетия. И потом после этого будем разговаривать с доктором, профессором Франко Периго по использованию метода Regener, подхода Regener, который он один из главных разработчиков в мире, и использование стволовых жировых клеток в регенеративной эстетике. Потом мы оставим минимум 10 минут на вопросы и ответы. Окей? Я надеюсь, что в этот раз у меня лучше получится, как сказать. Значит, мы уже представили на прошлой неделе. Наша группа состоит из компаний, которые представляют необходимые функции для гарантии практики регенеративной медицины на самом высшем уровне. На уровне качества науки, на уровне качества технологии и обслуживания пациентов, включая их логистику передвижений. В группу у нас входит сеть клиник, одна в Швейцарии, одна в Сан-Марино, которая партнерская клиника, две партнерские клиники в Испании, как раз где находится доктор Мигель Гарбер, и две партнерские клиники, скоро 3, в Индонезии. Мы тоже в партнерстве работаем близко с группой Swiss Stem Cell Biotech, которая имеет биобанк и лаборатории класса GMP и GLP для производства клеточных препаратов и других препаратов для регенеративной медицины. У нас тоже есть исследовательский фонд, который называется Swiss Stem Cell Foundation, где происходит исследование именно с точки зрения терапий новых и препаратов и девайсов, которые используются в практике регенеративной медицины. Мы работаем тоже с двумя группами по цифровым технологиям и интеллектуальному разуму, как группа Alice Health из Базеля, так и группа Vivantus и Longevity Concierge Group, которые нас представляют клиентам в разных странах. Это группы консьерж медицины. Вот. Теперь, надеюсь, вы видите. Главное, что я хотел сказать, что регенеративная медицина, к сожалению, пока не существует легально во всех странах, и мы как раз стараемся организовать нашу сеть партнерства и клиник именно в странах, в которых законы это позволяют. Разные законы в разных странах. Так что у нас немножко происходит арбитраж между разными юрисдикциями. Теперь наша клиника, как я сказал, самая главная специализация – это в регенеративной медицине. Это медицина, которую мы называем медициной будущего, она основана на нескольких ключевых концепциях новых. Во-первых, восстановление функций органов и тканей за счет стимулирования естественных процессов регенерации или замещения поврежденных тканей и восстановления их разных функций. Это делается в основном 3 способами. Первый – это применение разных факторов роста, типа ПРП, СПФ и так далее. Это использование биокаркасов, scaffolds, которые позволяют как бы локализировать, например, стволовые клетки и другие, как сказать, ткани. И, конечно, основная модель – это лечение стволовыми клетками, которые мы получаем из разных, скажем,
тканей, так как жировая ткань, о чем будет говорить доктор Перриго и доктор Гарбер, из костного мозга, из пуповины крови и так далее. Есть много разных, как сказать, э, source, извините, по-русски забыл, как сказать, стволовых клеток. У нас в основном используются клетки из жировых тканей, потому что их проще всего получить. Вот. Потом, конечно, регенеративная медицина имеет очень большое будущее, так как, например, выращивание всех органов и тканей, которые по-настоящему используют вот эти три фактора, три метода. Плюс еще тоже есть генные терапии. Мы непосредственно не занимаемся генными терапиями, которые позволяют изменять генотип разных тканей или системно поменять генотип, но у нас партнеры в США этим тоже занимаются. Вот. Суть регенеративной медицины заключается в том, что она использует в основном минимально инвазивную технику, она максимально использует естественные биологические пути организма к саморегенерации и возврату к равновесию, что называется гомеостазис. И она является тоже как непосредственно лечебной, так и превентивной техникой. Вот. Теперь с точки зрения применений регенеративной медицины в наших клиниках у нас целый спектр применений, которые вы видите на этой странице. Я не буду все это комментировать. Сегодня мы в основном будем разговаривать про применение регенеративной терапии в медицине, в эстетической медицине, извините. Это будет в основном представлять профессор Франко Перриго, а профессор Мигель Гарбер будет говорить про применение как в ортопедии, так и в урологии. Теперь следующая важная вещь, что с точки зрения нашей группы, тот факт, что у нас, как сказать, мы контролируем продукцию всех этих, как сказать, препаратов, это тоже значит, что мы постоянно контролируем на самом высоком уровне качество протоколов, которые мы используем, которые как и технические, технологические, так и медицинские протоколы. Это очень важная вещь для нас, как философия применения регенеративной медицины, где мы считаем в мире сейчас мало стандартов качества на высоком уровне. Мы стараемся, как группа REU, с нашей группой тоже Swiss Stem Cell Biotech, который биобанк и лаборатории, ввести вот эти как бы стандарты качества на самом высоком уровне науки и техники. Вот. Теперь следующая большая как бы глава нашего бизнеса – это превентивная антивозрастная медицина, где мы разрабатываем разные программы, которые позволяют пациентам получить очень продвинутую диагностику и по этой диагностике определить как и превентивные, так и лечебные терапии в области долголетия. За последнее время ученые как бы показали, что есть как минимум 14 разных биологических факторов на, как сказать, функцию, на скорость старения и на функцию именно гомеостаза организма. Наш подход, который как раз будет рассказывать доктор Мигель Гарбер в программе REU Healthy Longevity, именно соответствует уже целому большому подмножеству контроля над этими факторами. Она включает в себя программу Heart Savers, которая кардиососудочная, как бы превентивная медицина. Она включает тоже диагностику дефицита
и добавки с нашей программой ReuBoost, включает гипербарическую терапию и тоже детокс крови. У нас еще есть разные другие подходы в лечению долголетия, но как бы программа мы предлагаем тоже программу, которая такое холистическая. Вот. И как раз я хотел бы как раз в этом контексте представить вам нашего доктора, специалиста Мигель Гарбера, который будет именно рассказывать про эту программу. Он глава нашего научного комитета в ReuSuisse. Он получил диплом университета Ла-Платы в Аргентине по медицине. Он получил много разных других дипломов, как и в США, так и в Европе, по кардиологии, по медицине гипербарической. Топ. Так что большой специалист, доктор Гарбер, был один из первых применений стволовых клеток для именно лечения кардиологических заболеваний. Сейчас он находится в Мадриде и в Барселоне, так же, как и в Майами, и заведует группой гипербарической медицины в больнице Ла Зарзуэла, госпиталь Зарзуэла. Тоже представляет, как он тоже научно-исследовательский директор группы STEM-Regen, которая производит добавки, именно которые позволяют увеличению как сказать, потока стволовых клеток и их продукции в теле. Del programa nuestro de medicina regenerativa. Como ven, vemos cámara hiperbárica, vemos el uso de células madre y vamos a ver un poquito cómo manejamos todo esto. Next. El doctor, por favor, que me dé la oportunidad de traducir, por favor. Ok, perdón. Lo vamos a hacer sucesivamente. Perfecto. ¿Está bien? Está bien, perfecto. Perfecto, доктор. Доктор сейчас говорит, что он сейчас покажет презентацию в отношении программы долголетия, которая заключается в применении различных концепций с использованием стволовых клеток, гипербарической медицины и других подходов, которые он напишет в презентации. Adelante, doctor. Bueno, acá podemos ver un poquito lo que es el envejecimiento. Здесь мы можем видеть на этой картинке, что значит старение. Adelante. Entonces, las alteraciones básicamente de lo que es nuestro estilo de vida, como puede ser el estrés, las dietas no saludables, los cambios, el sedentarismo, la medicación, o sea, todo esto va a actuar sobre un proceso que es inflamación crónica de bajo grado sistémica. Доктор говорит о том, что в соответствии с старением, то есть неблагоприятные факторы, они влияют на наш организм, такие как стресс, употребление лекарств, сидячий образ жизни, недостаток сна, социальная изоляция. Все это приводит к процессу, сейчас скажу, к воспалению низкой частоты, хроническому. Да, системное воспаление. Системное воспаление, да. Y nuestro sistema de recuperación, lo que nuestro organismo tiene su propio sistema de recuperación y mejorar, también se va a alterar. И, соответственно, та система, которую имеет наш организм для самолечения, самопроизводства, она тоже подвергается негативным факторам, изменениям. Y entonces lo que vamos a ver, que se va a ir alterando nuestra microbiota, nuestros cambios epigenéticos, que ahí intervienen nuestra genética epigenética, y cambios celulares, principalmente por daño celular. И, соответственно, три направления, по которым происходит это негативное воздействие на наш организм, это микробиологические нарушения, эпигенетические, связанные с генами, а также на клеточном уровне. Y así es como se desarrollan las enfermedades degenerativas y el envejecimiento. Como vemos acá, enfermedad cardiovascular, diabetes, Alzheimer, Parkinson. И таким образом развиваются
болезни, которые связаны со старением. Это диабет, Альцгеймер, Камперсон, рак, артроз, а также болезнь сонных артерий. Y esto siempre nos han dicho que tenía una mano, o sea, iba solo para una vía. Era one way, como le dicen. И обычно концепция была такая, что все это развитие событий, оно идет в одном направлении, то есть постепенно ухудшается. Y entonces vino la medicina regenerativa, que es ir en contra de la degeneración. Y esto es revertir el problema que nos va generando este envejecimiento y estas enfermedades degenerativas. И здесь на сцену выходит регенеративная медицина, которая ставит своей целью обратить вспять эти дегенеративные процессы, которые происходят в нашем теле. Y entonces acá es lo que vemos, que si tenemos una medicina regenerativa y envejecemos por degeneración, la pregunta del millón sería, ¿por qué seguimos envejeciendo si puedo regenerar? Y la respuesta es fácil. Sí, doctor. И, соответственно, вопросом, которым мы задаемся, что, соответственно, если есть методы, которые позволят обратить старение вспять, да, почему мы это не используем? Adelante, doctor. Y la respuesta es porque si la degeneración va en un Ferrari, nosotros vamos a regenerar en una bicicleta. Entonces, el día que podamos igualarlo, posiblemente podamos ver mayores cambios todavía de los que vemos hoy en día. И проблема заключается в том, что если старение идет со скоростью Феррари, то наше восстановление организма идет со скоростью велосипеда. И он просто восстановление не успевает за процессами старения. Y entonces, cuando vamos a hacer un plan de longevidad, este tiene que ser realístico, tiene que tener viabilidad, ser atractivo y que lo podamos ejercer, hacer. También depende de las leyes locales. Да. И, соответственно, подход к долголетию, да, к обеспечению долголетия, он должен быть жизнеспособным, привлекательным, доступным и реалистичным. Next. Entonces, ¿por qué lo necesitamos estos planes? Porque como vemos, lo que ha pasado con la población es que hemos aumentado la cantidad de años que vivimos, pero también hemos aumentado los años que vivimos con enfermedad crónica. Entonces, la expectativa es que aumentemos años de vida, pero que mejoremos el tiempo que estemos sanos y no con disabilities, o sea, con alteraciones de la salud, con enfermedades crónicas. И, соответственно, что важно для выработки плана по увеличению продолжительности жизни, обеспечению долголетия и хорошей кондиции? Здесь нужно учитывать что с развитием нашего человечества, медицины, мы действительно достигли увеличения средней продолжительности жизни, но также увеличился и период жизни нашей с хроническими заболеваниями. И поэтому целью плана будет именно достижение не только увеличения продолжительности жизни, но и продолжительности жизни в нормальном состоянии, без болезней, без каких-то негативных воздействий, без хронических заболеваний. Это будущее. Adelante, doctor. Entonces, la idea es, como vemos las enfermedades degenerativas que siguen estando presentes y nos van sacando posibilidades de tener una vida sana, es porque vamos a desarrollar estos planes que no solo son de longevidad, sino que aparte de recuperación de enfermedades que ya tenemos, como puede ser enfermedad cardíaca, neurodegenerativas, diabetes, cáncer, etc. Да, и поэтому здесь задача какая стоит в выработке наших планов. Это не просто увеличение продолжительности жизни, но увеличение здоровой жизни. А это потребует от нас методов, которые позволят бороться с такими хроническими заболеваниями, связанными со старостью, как сердечные, диабеты, рак, обструктивные легочные болезни, все болезни, неврогенеративные болезни, все, которые связаны со старостью. Y entonces podemos ver que
los problemas, como dijimos, la inflamación, la demineralización, la pérdida de la reparación del ADN, el tener las células senescentes, todo esto nos van creando las enfermedades, pero tenemos un potencial propio ya de que trata de revertir. Cuando esto no puede, es cuando entramos nosotros. Мгм. И здесь мы видим там вот на следующей таблице список тех болезней, с которыми мы сталкиваемся уже в приличном возрасте. Ну, это воспаление, КРУС, деминерализация, потеря стволовых клеток, бета-клеток, Т-клеток. Все это ведет к тому, что мы должны анализировать нашу способность организма восстановиться, потому что у нас есть у организма есть своя способность восстанавливаться, и мы это изучаем. Exacto. Y entonces nosotros hacemos un programa en el cual que va a ser dirigido no solo a personas sanas, como vemos en el punto 1, sino que también a personas que tengan diferentes enfermedades, ya sean coronarias, insuficiencia cardíaca, enfermedad arterial periférica, o sea, en las disfunciones eréctiles, en la diabetes, o sea, vamos a hacer todo un plan que va a llevar no solo a tratar a pacientes sanos, que no quiere envejecer y que queremos mantenerlo en el mejor estado posible, sino que también a los que ya están enfermos. Да, и в наших планах, соответственно, долголетие, которое мы называем, мы концентрируемся также не только на людях, которые являются здоровыми, да, для того, чтобы продлить их жизнь, но также мы обращаем внимание на людей с заболеваниями, да, которые уже имеют заболевания, для того, чтобы их лечить с помощью передовых методов. И таким образом увеличивать продолжительность жизни. Adelante, doctor. Sí, y básicamente nuestro programa vamos a usar tecnología actual en la que vamos a ir a buscar, en primer lugar, este estado de inflamatorio, es inflamación crónica de bajo grado. Es lo primero que vamos a buscar en estos pacientes, ya que esta está influenciada tanto por el estrés, por la disfunción mitocondrial, por la protosis, o sea, por todos los hallmarks de envejecimiento que ya nos explicó algo Eugene. Мгм. Соответственно, в плане по увеличению продолжительности жизни, долголетия, мы концентрируемся на выявлении этого систематического воспаления, которое связано с неблагоприятными факторами, которые вызваны, ну, как мы уже перечислили, со стрессами и различными нарушениями метаболизма, разрушением протеинов и прочими связанными с старением процессами. Adelante, doctor. Next. Y entonces, ¿cómo lo vamos a hacer? Y bueno, además de lo que ya veremos que es un examen médico regular, vamos a ir a buscar los biomarcadores, como puede ser la longitud del telómero, como puede ser la glicación con el Glycan Age, que es el que nos marca el envejecimiento o esta inflamación crónica. Vamos a ir a ver marcadores que nos marcan el estrés oxidativo, el estudio del estado vascular con la onda del pulso. Vamos a usar un sistema para evaluar el corazón que se llama HeartSaver. Vamos a ir a buscar los marcadores de cáncer. A pesar de que el paciente no sepamos que tenga un cáncer, vamos a pedirle marcadores para saber cómo están. Vamos a hacer test genéticos, epigenéticos y después todo el examen que vamos a hacer funcional, que es un examen físico completo de este paciente. И здесь, соответственно, с чего начинается наш подход? Это диагностика, полная диагностика пациента. Для этого мы используем так называемые биомаркеры, которые позволяют нам судить о степени старения организма. Это теломеры, гликизация, маркеры окислительного стресса организма, волновой сосудистый анализ, сердечно-сосудистые, исследования сердечных сосудов, маркеры на рак, генетические маркеры, эпигенетические маркеры. Даже если у человека нет никаких жалоб, мы все равно это проводим для того, чтобы понимать полное состояние его организма. Также к этому добавляется функциональный анализ.
функциональный анализ мышечного строения, балансов, его насыщенности кислородом организма, статус питания, когнитивных функций, социальное участие и даже психологический профиль клиента для того, чтобы получить более полные объективные данные. Adelante, doctor. ¿Y cuándo? Ahora. ¿Por qué? Porque no esperemos a llegar a estado en el que ya no vamos a poder hacer nada. Entonces, ¿cuándo tenemos que empezar? ¿Cuándo es bueno que un paciente venga a un plan de longevidad? Cuando ya empieza a ver el envejecimiento. No esperemos a estar enfermos porque entonces ya es mucho más complicado poder salir adelante. Да, и подход наш заключается в том, что когда стоит начинать это исследование, процесс и реализацию этого плана. Не стоит дожидаться, когда процессы старения уже находятся на продвинутой стадии, когда уже болезни случились, нужно начинать это прямо сейчас, чтобы уже не было поздно, да, потому что когда уже болезни все появились, это уже поздно. И вот эта картинка забавная нам показывает, да, что нужно как можно раньше начать следить за своим долголетием. Y así seguimos con el chequeo general. Por ejemplo, acá explicamos lo que es el Hersheimer, que es donde vamos a estudiar todo el árbol cardiovascular, porque es uno de los pilares del envejecimiento. Entonces, a través de un buen interrogatorio, vamos a hacer un examen físico, vamos a hacer vamos a mirar el Doppler arterial, vamos a estudiarla en el análisis de la onda del pulso, vamos a ver cómo está la edad vascular, el electrocardiograma, la saturación de oxígeno, o sea, un poquito todo lo que hacemos, que conocemos dentro de cardiovascular. Incluso en el cardiovascular va a entrar el neurológico, porque vamos a evaluar mucho cómo está neurocognitivamente este paciente. И, соответственно, на первых встречах диагностических производится генерально общее обследование, прежде всего сердечно-сосудистой системы, потому что это главная причина старения. И здесь проводится комплекс исследований как функциональных, так различные опросники, измерения маркеров, анамнез, да, история болезни, физиологические, доплер, кардиограммы, анализы насыщенности кислородом, состава тела, а также неврологическое исследование тоже находится в этой начальной стадии диагностики, которую они проводят. Adelante, doctor. Entonces también, como vemos, vamos a estudiar cómo está el estado de los músculos, si hay disfunción vascular o endotelial, mejor dicho, la velocidad de que el paciente camina, la variabilidad que tiene dando sus pasos, variabilidad del ritmo cardíaco, el balance, la función de la motilidad. O sea, como vemos, hacemos un estudio completo de todo el estado del paciente y no solo la ergometría, como vemos acá, sino que también vamos a evaluar cómo está el consumo de oxígeno. С функциональной точки зрения, там часть, которая относится к функциональному анализу, там на первом этапе, это исследование мышечной структуры, сердечно-сосудистой системы, скорости, с которой человек передвигается, различия скорости его передвижения, баланса, функциональная его мобильность, насыщенность кислородом, прочими веществами, да. Это дает часть функциональную исследования нашего. Adelante, doctor. Y acá vemos un poquito la analítica que vamos a hacer. Esta es una analítica completa que pedimos a todos los pacientes inicial, porque es donde vamos a tomar un poco todo. No solo vamos a ver lo que pedimos regularmente, sino que evaluamos metales pesados, vamos a evaluar el estado hormonal, vamos a evaluar el estado de los virus que tiene el paciente, cómo el cuerpo está respondiendo a estos virus que tenemos, cómo los marcadores oncológicos. O sea, es un estudio muy completo donde vemos todo. Y aparte de esto vamos a sumarle, esto es lo que pedimos a un laboratorio, pero aparte tenemos estudios especiales, como dije, evaluación de la onda del pulso, evaluación de lo que viene a ser también la activación del plasminógeno, que entonces nos habla sobre cómo está la inflamación crónica.
Ну и с целью того, чтобы получить более полную картину того, как развивается системное воспаление, там в пациенте проводятся также не только вот исследования общие, которые он перечислил доктор, но также прибегают к дополнительным исследованиям, которые заключаются например, в комплексном обследовании крови, наличии различных минералов в крови, железа, да, и всех маркеров, да, там на рак и на другие хронические заболевания. В общем, анализ проводится полный, даже сверх того, что изначально предполагалось по протоколу. То есть полный анализ проводится. Adelante, доктор. Y entonces, como vemos, también los marcadores biológicos que dijimos anteriormente, como son los telómeros, vamos a buscar cómo está el estrés oxidativo. Antes de hacer un tratamiento vemos, porque no vamos a tratar algo que esté en correcto funcionamiento. Мгм. И здесь вот сейчас снова слайд посвящен там использованию маркеров там биологических, которые нацелены на то, чтобы выявить системное воспаление для того, чтобы определить состояние человека, здоров он или все-таки имеет какие-то изменения, связанные со старением. Y entonces, ¿qué vamos a hacer? Esto nos va a permitir, si vamos a usar nutracéuticas, ir a elegir el nutracéutico que sea el correcto. O sea, ejemplo, no voy a dar una vitamina B si no está, no le falta al paciente esta vitamina. Y no le voy a indicar por ejemplo, limpiar de mercurio si el mercurio está normal. Entonces vamos a través de esto a poder hacer tratamientos que van a ser nutracéuticos, biológicos, como dijimos, usando células madre, usando el estroma vascular, usando, o sea, todo lo que viene a ser celular. Vamos a hacer tratamientos estéticos también. Vamos a hacer fisioterapia, vamos a tratar de mejorar al paciente que deje los hábitos tóxicos, y esto es un poquito, vamos a usar la medicina hiperbárica, vamos a usar la contrapulsión externa y muchas otras terapias modernas que podemos utilizar para mejorar el paciente. Мгм. И, соответственно, здесь по результатам анализов, которые будут проведены, будет назначена терапия персонализированная, индивидуальная. То есть доктор подчеркивает, что, допустим, если по результатам анализов там, мы увидим, там, что витамин В там, или там, показания там, других минералов в норме, то мы не будем ему, соответственно, прописывать что-то такое, что ему не нужно, а что у него есть там. Но в терапию будут включены там, физические упражнения, биологические добавки, изменение диеты, эстетическое преобразование, физиотерапия, контроль над курением, гипербарическая медицина, также как криотерапии, да, чтобы улучшить состояние человека. Miguel, I think we have maybe 2 more minutes, okay? If we have only 2 minutes, I'm sorry, let's go to see. Next, the next. Go next. This is one patient, for example, we treat with a stromal vascular fraction and PRP. Perdón, este es un paciente que lo tratamos con células madre de la grasa más plasma. Fíjense en que vemos que ahí tenía una necrosis ósea, y fíjense en cómo en la segunda, que se hizo la resonancia 9 meses posteriores, ya está resuelta. Да, и вот мы здесь видим примеры, да, использования терапии при помощи клеток стволовых, полученных из жира, а также плазмы для восстановления сустава колена. Да. Мы видели некрозис костяной, да, там, который через некоторое время, ну, на предыдущих, да, картинках, да, который был практически полностью вылечен через там, сколько-то времени, там, да, через несколько месяцев. И вот здесь слайд. Este es otro paciente donde podemos ver cómo se recuperó, a pesar de que digamos que es difícil recuperar el cartílago. Fíjense que acá lo vemos en una resonancia también cómo ha recuperado cartílago. И вот здесь вот мы видим, как
как у этого пациента удалось восстановить хрящ кости, что это очень большая, очень сложная операция, и здесь мы видим почти полностью восстановление этого хряща межкостного. Este es un estudio que hemos presentado, que hicimos con 6 pacientes con disfunción eréctil severa. Vamos a ver de que de estos pacientes, 4 recuperaron su potencia sexual, 2 fueron a prótesis, pero los 6 que eran diabéticos tuvieron que bajar la cantidad de insulina que usaban. Да, и вот здесь вот доктор приводит исследование эректильной дисфункции людей и использования клеток стволовых для ее лечения. Значит, из 6 пациентов четверым удалось без инвазивных каких-то методов восстановить свою эрекцию. Двое были подвержены трансплантации имплантам, да, и всем удалось снизить уровень сахара в крови, взять под контроль сахарный диабет, помимо этого. Bueno, esto es lo mismo. Next. Este son también un estudio hicimos en 10 mujeres con una incontinencia de estrés, o sea que perdían orina cuando hacían esfuerzo, y de las 10, 9 recuperaron su vida normal. Una tuvo que ir después a cirugía porque ya está bastante avanzado. Да, и вот здесь вот пример там лечения женщин, у которых были проблемы с недержанием мочи, да, в тазы. Здесь что результат был какой? И у 9 из 10 удалось восстановить изначальные функции. Esto es insuficiencia renal, pacientes que ya estaban entrando en fase severa, donde iban a tener que ir a diálisis, le hicimos tratamientos y como podemos ver han recuperado función renal y no terminaron yendo a diálisis. Значит, и здесь на примере мы видим успехи в лечении почечной недостаточности у пациентов. То есть они пришли в норму, и не нужно было прибегать к диализу. Y este es un estudio muy importante que hice en el último año, presentado, se publicó recién en diciembre, donde mostramos cómo con la cámara hiperbárica podemos bajar en 15 sesiones, podemos bajar lo que es la inflamación crónica de bajo grado y evitar la evolución a enfermedades sistémicas. E incluso cuando tratamos un paciente, también tenemos que disminuir esa inflamación porque si no la tocamos, ese paciente va a volver a tener la misma patología. И здесь вот последнее опубликованное исследование в декабре 2024 года об успехах применения гипербарических методов для контроля над для лечения воспаления низкой интенсивности, которое было успешным, да, и за 15 сессий удалось значительно снизить, вылечить воспаление, и оно не перешло в системное воспаление организма. Y esto otro es el último estudio, presentado ahora en enero, se publicó, donde donde yo hablé de las características de por qué la medicina hiperbárica nos ayuda a todos los tratamientos regenerativos que hacemos. Да, и вот последняя статья нашего доктора о том, как гипербарическая медицина помогает в лечении различных заболеваний от января этого года. И наш великолепный доктор на последнем картине. Y bueno, muchas gracias, доктор. Muchas gracias. Thank you very much, Miguel. Thank you. Спасибо большое, доктор Мигель Гарбер. Я сейчас... Окей, господа и дамы, сейчас представляю вам нашего специалиста, доктора, профессора Франко Ринальдо Периго, который профессор в университете Падова, который там читает курс пластической хирургии и эстетической хирургии. Профессор Периго, специалист в области этой, он закончил и получил диплом на факультете Миланского университета хирургического и специализируется в реконструктивной и эстетической пластической хирургии. Он представляет
программу Regenera, о которой он сейчас расскажет. И он тоже глава научного комитета нашей клиники Reuse Swiss Clinic в Chiasso, в Швейцарии. Так что я передаю сразу антенну dottor Perego. Sì, Franco, prego, sì. Io, okay. Mi senti? Mi sentite? Bene, un caro saluto anche da Monza, Italia. Grazie Eugene, ho ascoltato con grande interesse il dottor Berger. Per comodità di traduzione farò la presentazione in spagnolo. Doctor, sí, en español. Sí, sto diciendo, vamos a hablar en español para En que español, sí, la sí. traducción sea uniforme con la de mi colega, que saludo caramente al doctor Berger. Bueno, esta presentación es un poco más mirada relativamente a las aplicaciones de la medicina regenerativa en cirugía plástica, estética y reparadora. Значит, эта презентация – это такой взгляд на использование регенеративной медицины в эстетической медицине и реконструктивной. Adelante. Bueno, como decía mi colega, hoy en día podemos hacer una ingeniería en vivo en nuestros ambulatorios, en nuestra sala de operaciones. Y específicamente desde 10 años, con mi equipo, estamos trabajando con un sistema de disgregación, de fragmentación mecánica de los tejidos. Pueden ser piel, grasa o cartílago. Значит, и, соответственно, уже больше 10 лет доктор проводит в своих клиниках работы, да, генерирует необходимый материал из жировой ткани, да, с помощью механических методов для получения необходимых веществ прямо в клинике, то есть прямо вживую вот, в каждой клинике. Y опыт имеет уже более 10 лет. Adelante, doctor. Lo que es importante es que transversalmente cualquier tejido nos podemos reducir a una dimensión, a un área de inferior a los 80 microns, que son milímetros de milímetro. Esto nos permite de obtener micrografts y quiere decir células con alta capacidad proliferativa que pueden ser capaces de regenerar nuestros tejidos, tanto enfermos, tanto con daños, tanto que sean envejecidos. И самый важный элемент тех операций, получения материалов, которые проводятся, это, то есть, что в результате мы можем каждую ткань, каждую клетку уменьшить, да, то есть редуцировать за счет расщепления до размера очень маленького, меньше 80 микрон, для того, чтобы получить вещество, необходимое для введения внутрь и восстановления тканей самого организма. Adelante. Bueno, desde el 2017, personalmente empecé a trabajar con el medical device de producción italiana que se llama Regenera, para tener estos micrografts que podemos sacar del mismo paciente y de inmediato reimplantar en el paciente mismo. Esto quiere decir un injerto autólogo y homólogo. И здесь доктор говорит о том, что с 2017 года он работает с оборудованием итальянской компании Regenera для того, чтобы получать прямо в условиях клиники материал от самих пациентов, необходимый для восстановления их тканей, прямо у них самих. То есть получать такой аутологический материал, да, для восстановления тканей, lechenia. Adelante, doctor. Bueno, estos son uno de los trabajos, pero tenemos más de 100 trabajos científicos, incluidos estos 2 trabajos míos de los últimos 2 años,
que hablan y que han estudiado toda esta filosofía de trabajo. И вот здесь две публикации доктора, но их на самом деле больше сотни, которые говорят о применении, об эффективном применении автологического вот этого материала трансплантов, которые получают в условиях клиники для лечения у самих пациентов, для лечения их самих. Bueno, Adelante. en cirugía plástica, desde muchísimos años, nuestro tejido histórico para sacar células con capacidad regenerativa siempre ha sido el tejido adiposo, la grasa. Pero desde el principio simplemente nos lo utilizábamos para dar volúmenes a la cara, a cicatrices, a daños de los tejidos suaves, simplemente volumen. Ahora le agregamos la implantación de Adipose Derived Stem Cell. Значит, всегда традиционно в эстетической медицине использовались жировые ткани для того, чтобы увеличивать размеры, да, или залечивать небольшие травмы. Но сейчас доктор использует полученные таким образом ткани, да, из тканей клетки, так же, как стволовые. То есть не только для увеличения объема, но и для лечения. Y esto nos hace juntar con lo que ha mostrado con tanta experiencia el doctor Gerber. Vamos a trabajar juntos la medicina regenerativa con la cirugía regenerativa en cirugía plástica. И таким образом здесь с доктором Гербером у нас возникает связь, да, то есть связь пластической, эстетической медицины с регенеративной, да, и то, что они теперь могут работать вместе, и один метод используют в другом. Adelante, doctor. En pocos segundos, justo para explicar muy simplemente cómo trabajamos, el device puede disgregar mecánicamente con un sistema de rotación sobre una grid con muchos hoyos de muy pequeñas dimensiones para sacar estas células. Entonces, en 2 minutos, 2 ciclos de 1 minuto cada uno, en nuestra sala de operación, en nuestro ambulatorio, sacamos células con capacidad proliferativa y regenerativa. То есть и здесь, чтобы более просто объяснить, вот вы видите видео этого устройства, которое расщепляет, да, и за 2 цикла по 2 минуты позволяет получать клетки, которые обладают свойствами самораспространения и восстановления, которые можно вводить пациентам. И это происходит прямо в клинике. Esto es muy importante porque quiere decir que no necesitamos y no tenemos que utilizar digestión enzimática, que puede ser tóxica, y tampoco otra forma de manipulación de los tejidos. Es simplemente una disgregación mecánica. Да, и здесь в чем преимущество препаратов, что здесь никакие токсические элементы не используются, это просто механическое расщепление. Да, ничего там больше не содержится. Adelante, doctor. Bueno, entramos en lo específico y hablamos de mi protocolo, de nuestro protocolo, de mi equipo. Yo he trabajado en esto en los últimos 6, 7 años y he decidido de agregarle a la grasa también la dermis. 2 tejidos muy simples para sacar. La grasa en 10 minutos, tú sacas un par de jeringas de 20, 40 centímetros, nada más. En otros 10 minutos, tú puedes sacar un pedacito de piel detrás de la oreja, juntarlos para tener esto Dermal Fat Regenerative Micrograft. И здесь, соответственно, доктор хочет там описать свой протокол, метод, который он использует, который состоит в том, что он использует не только жировую ткань и клетки, полученные там жировые, но также кусочек кожного покрова, который берется из области ушной, для того, чтобы получить такую смесь, которая обладает регенеративной, восстанавливающей функцией. Por supuesto, hemos empezado desde la cirugía reparadora, entonces heridas difíciles, problemáticas muy graves de
oncológicas después de la recesión de cáncer de piel. Y hoy en día, pero le voy a hablar más específicamente de rejuvenecimiento de la cara y del cuello en pacientes que no quieren tener cirugía y también cicatrices postacnéicas, alopecia androgenética y un poco de informes sobre la cirugía de mamas estética o reparadora. Да, и здесь доктор подчеркивает, что, конечно, процессы лечения, да, они изначально протекали применялись в случаях таких тяжелых, как рака, удаление там рака с кожного покрова, серьезных травм. Но сегодня он даст примеры, которые касаются больше эстетической части, таких как лечение облысения, восстановление там размеров, увеличение груди, да, там такой больше эстетического аспекта. Bueno, para que todo el mundo, pacientes incluidos, puedan comprender cuánto es simple y rápido este procedimiento, le voy a explicar muy sencillamente cómo hacemos. En el Step 1, hablando de rejuvenecimiento de la cara, nosotros aspiramos con pequeñas, muy finas cánulas de 2 milímetros la grasa. Eso necesita de más o menos 10 minutos en anestesia local. Y la grasa simplemente viene limpiada y decantada en su jeringa, nunca sale de la jeringa, nunca sale al exterior. Y también vamos a aislar una pequeña parte de esta grasa y la vamos a poner, una vuelta que sea limpiada, en el medical device que andrá a ser la disgregación mecánica. Y esta será la componente regenerativa. Ahora lo vamos a ver. Este es el primer step, el primer paso. И вот чтобы вы поняли, насколько там простая, в принципе, эта процедура, доктор простыми словами вот хочет объяснить, в чем это заключается, то есть что происходит в клинике, да, небольшим шприцом, да, там в 2 миллиметра извлекается жировая ткань у пациента, и маленький кусочек этой жировой ткани она там как настаивается, остается плазма, да, остаток, да, и небольшой кусочек этого материала погружается в аппарат для механической дегенерации, расщепления, для получения именно из материала регенеративного восстанавливающего компонента. Bueno, Adelante, doctor. muy sencillamente, la segunda parte es tener la parte de dermis. Y esto se hace, como pueden ver, con un pequeño prelievo de piel, con una pequeña remoción de 2, 3 milímetros, tal vez 4 milímetros de piel. Y también lo vamos a poner en el device Regenera. И вторым шагом после извлечения, да, жировой ткани является получение небольшого кусочка кожи для устройства. Это достигается небольшим там вырезом 2-4 миллиметра размером, который отсоединяется, да, там, и тоже погружается в это устройство. Adelante, doctor. Y aquí está la verdadera novedad de este protocolo. Vamos a disagregar juntos la dermis y la grasa. Y vamos a sacar la componente regenerativa en su totalidad. Muy, ¿cómo se dice? Enriched, muy rica de células de fracción vascular que sale de la grasa y de la que sale de la piel. Son distintas. La grasa tiene más fibras, posibilidad de regenerar fibras elásticas, y la piel tiene más posibilidad de regenerar fracción vascular en el sentido de los vasos sanguíneos. Las dos, pero juntas, van a dar el mejor resultado que podemos esperar. И здесь доктор подчеркивает, в чем суть инновационного, да, там, подхода. То есть дегенерации подвергаются вот эти две части, жировая и кожная, вместе, потому что они обладают разными свойствами. Да, там одна больше подходит для восстановления эластичных
тканей, другая имеет лучший эффект в в лечении сосудов кровообращения. И поэтому две вот эти части, соединяясь вместе, они получаем очень насыщенное вещество с хорошими свойствами восстанавливающими. Adelante, doctor. En the final step, podemos al final tratar al paciente muy sencillamente, sin cortar nada, simplemente con agujas y pequeñas cánulas y inyectar la grasa simplemente limpiada para dar volumen, para destinar volumen. Y al final, lo vamos a ver después, vamos a infiltrar la parte que hemos juntado con la dermis y disgregado por debajo de la piel, muy superficial. Entonces, volúmenes profundos y regeneración de piel arriba. И вот, соответственно, и что происходит потом, что без всяких операций, разрезаний, только со шприцами вводятся вещества в каком порядке? Сначала такая жировая ткань для того, чтобы сделать объемы, да, она идет как бы под покровом, и поверх нее, соответственно, восстанавливающий вот этот слой, полученный в аппарате со смесью из двух вот этих компонентов, жировой и кожный. Adelante, doctor. Perdón. Sí. Esto en estética facial quiere decir no cirugía, no cortes, no cicatrices y sobre todo un efecto muy natural. И, соответственно, получается в эстетической медицине эффект получается очень естественный, никаких шрамов, никаких других дефектов на кожном покрове не возникает. Vamos a ver algunos casos clínicos. И сейчас мы посмотрим, да. Y, por ejemplo, esta señora, más o menos de 50 años, si me acuerdo bien, con un pre y un post a los 6 meses. Muy natural, un buen rejuvenecimiento, paciente muy contenta, que va a seguir haciendo tratamientos de mantenimiento, pero el resultado es evidente desde el principio. Да, и здесь, соответственно, мы видим пациентку около 50 лет, если доктор не ошибается, которые сделали вот эту процедуру, и видите, что результат, он очевиден. Конечно, если нужно будет сделать поддерживающие процедуры, но результативность наблюдается уже с первых месяцев введения препаратов. Vamos más rápido, pero podemos ver otra paciente de 59 años. Ella también no quiere facelift. Y aquí el resultado muy estable hasta después de un año. Да, и вот мы видим другую пациентку, да, тоже 50 лет, у нее никаких процедур по лифтингу не было, вот это чисто за счет введения этих препаратов, видите результат. Vamos a ver otros casos muy rápidamente. Esta persona más joven de 50 años. Вот здесь еще одна девушка у нас есть, да, тоже в районе там, 50 лет. Смотрите, да, фотографию, да, они сами говорят за себя. 59 años. Это 60 лет. También hombres se están pidiendo mucho porque tienen más miedo de las mujeres, como siempre. Somos más miedosos. Ну, и мужчины тоже прибегают, да, там, потому что они очень боятся, да, там, потому что им очень страшно перед женщиной, они очень боятся остаться без женщин. Otro hombre, resultado muy estable. И вот другие мужчины, caso muy complicado, muy difícil para arreglar, pero la regeneración nos ayuda mucho. Да, и вот здесь вот смотрите сложный случай, да, с акне, получаются стабильные результаты, и видите результат налицо. Vamos siguiendo con alopecia androgenética, y esto vamos a hablar mucho más rápido porque simplemente mirando los resultados. Ну, здесь мы теперь посмотрим результаты на аллопеции, да, ну, здесь мы быстренько пройдемся, чисто посмотрим результаты на фотографиях.
которые будут говорить сами Los за себя. tratamientos en este caso son en ambulatorio, no en sala de operación, porque no necesitamos, y los resultados con un buen diagnóstico para pacientes muy seleccionados pueden llegar a este tipo de resultado. Да, и здесь, соответственно, речи не идет ни о какой хирургическом вмешательстве, все сделано в лабораторных условиях, предварительно сделаны все анализы, и пациенты эти одобрены для именно этих процедур. Otros casos rápidamente, pueden ver este, Другие случаи. una persona aquí también. Y Доктор vamos a entrar en lo que Юкерес. nos gusta mucho a nosotros cirujanos plásticos, que es la cirugía de mamas, ¿no? Да, Porque да, tanto en reparadora cuanto en estética estamos siempre muy dedicados a la cirugía, a la breast surgery. ¿Qué pasa aquí? Podemos hacer, como pueden ver, un breast augmentation, un aumento de mama sin prótesis. La gente está pidiendo cada día más si podemos ayudarlas con aumentos de mamas sin sustancias имплант. y prótesis heterólogas. Por supuesto, necesitamos grasa para hacerlo, pero aquí pueden ver un caso muy emblemático donde el resultado es realmente muy atractivo y no tiene prótesis. Да, и вот доктор там переходит к самому любимому для пластических хирургов вопросу, это увеличение груди. Доктор вот показывает самый выдающийся, да, там пример того, как были достигнуты результаты по увеличению груди без использования имплантов, да, исключительно с использованием, вот, ну, естественно, жировых тканей, да, ну и вот вы можете видеть результат, что это вот все это. И доктор отмечает, что все больше и больше обращаются к запросам по увеличению без использования имплантов. La pregunta más difícil para entender es, esto es un lipofilling. ¿En qué entra la regeneración con dermal fat? И вопрос здесь заключается в том, что это просто, по сути, как лифтинг, да, там лишь только с использованием жировых тканей, да, не пластические операции. Es muy fácil de entender. El implante de grasa autólogo es muy bueno, pero no sabemos en nuestros estudios cuánto puede durar la grasa. El porcentaje de reabsorbimiento de la grasa que injertamos es variable, desde el 20 hasta el 90%. Nosotros no sabemos. Ага. Значит, вот это использование аутологических материалов, да, вот жировых тканей, это очень, очень хороший метод, но доктор обращает внимание на один неопределенный момент, что нельзя предсказать процент абсорбации этой жировой ткани, насколько ее хватит, да, то есть и вот эта абсорбация, она может варьироваться от пациента к пациенту от 20 до 80%. Bueno, nuestros estudios con agregación de microinnestos de grasa y de dermis ha concluido que no es impresionante, lamentablemente, lo que podemos obtener con este tipo de agregación de la microinnestos con la grasa, pero sí nos ha dado mejoramiento del porcentaje de mantenimiento de la grasa. Y entonces lo hacemos. Entonces injertamos grasa y le agregamos en una ratio de 1 a 10 grasas tratadas con nuestro protocolo. И здесь доктор говорит, то есть вот это вещество, которое там они получают, да, не показало каких-то впечатляющих там результатов в плане там увеличения, но добавление вот этого материала, использование совместно смешанного вот этого материала, оно показало положительные результаты в поддержании, да, в продолжении, скажем так, продолжительности, да, вот использование наличия этого жира
инъекционного, да, то есть продолжительность этой процедуры, она увеличилась. Результаты Como просто. definición muy sencilla, muy filosófica, es mejor algo que nada. И доктор говорит, несмотря на такие как бы, ну, результаты не очень впечатляющие, да, но все равно это лучше, чем совсем ничего. И натурально, да, там, без хирургии. Vamos a ver. Esto es de inmediato fantástico. 15 días, no prótesis, no cicatrices, una recuperación muy rápida. И вот здесь вот пример того, что за короткий срок, вот без использования имплантов, никакой хирургии, вот можно добиться вот такого эффекта. Aquí, con nuestro protocolo, un solo tratamiento después de un año. Normalmente hacemos 2 o 3 injertos cada año. Agregándole nuestra parte de regeneración, hemos podido tener este resultado final al año. И esto será стабильно. Вот, и, то есть в чем заключается результат, да, то есть если обычно для поддержания, да, результатов операции требуется 2-3 процедуры в год, да, то при добавлении вот этой смеси, да, которую получает доктор в лаборатории, то есть достаточно одной процедуры в год, и результат держится. Aquí también. Другие примеры. Aquí hemos tenido en 5 años un resultado estable solamente con 3 tratamientos en 5 años. И вот здесь результаты всего 3 процедуры за 5 лет. И результаты стабильные получаются, то есть более стабильные. Esto también, 2 tratamientos después de un año, resultado estable, paciente muy satisfecha, sin prótesis. Да, и вот здесь без всяких имплантов, результат через 1 год. Вот 2 процедуры. Este es un caso muy complicado y la grasa aquí nos ayuda mucho y otra vez más un resultado estable después de un año con un tratamiento. Да, и вот здесь сложный случай, да, и здесь всего лишь 1 процедура, да, и результат через год. То есть он держится тоже. Entonces, les agradezco el mundo de la regeneración en cirugía plástica. Да, и вот доктор, всех благодарит за презентацию, да, и пришлет привет из мира пластической хирургии регенеративной. Thank you very much, Franco. Grazie mille. Muchas gracias, doctor. Thank you. A ustedes, yo lo siento, le tengo que saludar porque me están haciendo así porque están durmiendo la próxima paciente. Esta vez va a ser un facelift, no regeneración, pero cirugía. Y entonces, un saludo especial a todos ustedes. Muchas gracias, Eugene. Un saludo grande a Manuel, a Miguel. Y he tenido apuntes sobre tu presentación fantástica. Y quizás... Lo mismo, ¿eh? Lo mismo, Franco, genial. Conocí a Regenera, pero no tanto. Me alegra mucho darte este paso más y yo también, toda la parte de longevity fantástica y con la experiencia que tú tienes, le vamos a aprovechar todos. Muchísimas gracias. Victoria, gracias. Eugene, el traductor. Gracias. Можно ли использовать процедуру при наличии имплантов по увеличению груди собственным жиром? Или при определенных проблемах с формой, наверное? Вы знаете, это скорее вопрос доктора Франко Перегу. Давайте посмотрим, если Мигель может на это ответить. Miguel, can you answer the question whether if a person has breast implants, let's say, yes? I know it's a question more towards Franco than you, but is it still possible to use with the implants the actual Regenera method or SVF or let's say, fractionated fat for sort of top up the natural breast augmentation as well in that case? Ya. Lo que normalmente hacemos es, como explicó el doctor, sacamos grasa, se utiliza la grasa para rellenar,
pero a la grasa la enriquecemos con el estroma vascular. O que es lo mismo que él habló del regenera, que es lo mismo. Uno tritura, o sea, lo obtiene de manera mecánica, el otro de manera química, pero usamos el estroma vascular para rellenar esa grasa, para que esa grasa no se reabsorba. Porque realmente la grasa no se reabsorbe, se muere y se va. ¿Pero por qué? Porque le falta irrigación. Que el doctor, la pregunta es si podemos usar, inyectar todo este material con un implante. Si tenemos instalado un implante, que es posible. Si tenemos instalado un implante, depende el implante. Normalmente los implantes no dejan glándula mamaria, se han llevado, entonces no hay. Entonces no se pone con el implante, sino que en lugar del implante. Ahora, a veces cuando hay una deformidad postquirúrgica, sí se puede rellenar con grasa enriquecida con estroma vascular. Si es que quedó alguna deformidad. Ну да, доктор все-таки говорит, что больше там вместо импланта, да, там вводится этот жировой материал, потому что нужно исследовать, да, насколько это возможно, то есть вот он, как я понял, да, то есть все-таки это извините, функция от какого типа импланта, потому что разные тоже да, и есть какого, да, типа, да. Так что это, я думаю, мы можем спросить это у Франка, у Да, у доктора Франко, Геллига. наверное, да. Вот, и если вы нам оставите имейл, мы вам тогда ответим по имейлу, либо по WhatsApp, ладно? Кто задал этот вопрос? Да, у нас все контакты будут. Я думаю, что вопросы, которые нам позадавали, целесообразно будет подобрать на них ответы и сделать информацию вместе с вашими контактами всем нашим участникам. Это будет актуально. Точно, сделаем. Да. Вопрос еще был, с какого возраста можно использовать эту терапию? Так, возможно ли регенерация межносовой перегородки при перфорации? Может быть, можно перевести это Мигелю? Doctor, tenemos preguntas. Una pregunta, ¿de qué edad podemos empezar este procedimiento? Lo que describimos. ¿Tenemos limitaciones en cuanto a la edad de la paciente o del paciente? ¿O es...? No, no hay limitación. Yo tengo pacientes de 30 años que vienen y empiezan ya con su tema de longevidad para evitar llegar a las enfermedades sistémicas. Más si el paciente ha tenido antecedentes familiares, padres que han muerto temprano por enfermedades o han tenido enfermedades tempranas, entonces con más razón tratamos desde antes para evitar que llegue la enfermedad. Значит, доктор Мигель по своей части говорит, да, что у него там пациенты и 30-летние есть в плане продления, да, долголетия, да, там, если у них никаких, конечно, нету в анамнезе генетических там предрасположенностей. А я так понимаю, что вопрос, он больше связан, наверное, с эстетической, да, медициной, да, или как что, или с чем? Я не совсем понимаю вопрос. Я думаю, что вопрос это о том, что с какого возраста можно начинать разные терапии. Я думаю, конечно, с точки зрения вот терапии longevity, это, наверное, можно относительно рано, а вот более такие эстетические, реконструктивные в основном не для детей, очевидно, это, да? Кроме как, если это... Miguel, the question really is not about, it's more about, you know, for example, the aesthetic or reconstructive surgery. Would those techniques can they be used for even young patients, like for example, pre-teenage, etc.? Let's say they have some accident or not just to do breasts, of course, but some reconstructive regenerative medicine techniques. Let's say, have you had patients who are young? Let's say. Yeah. Yes. They got to be young and to do everything. Normally, I get him young patient for aesthetic, only for aesthetic, because they have, you suppose, the doctor talking about the problem with the perdón,
El, podemos hacerlo desde edad temprana. El doctor nos habló de casos de el acné. Por ejemplo, las secuelas del acné las vemos en gente de 20 y pico de años que tienen esas cicatrices. Yo he visto tratar con el Regenera pacientes de 25, 27 años con una cara muy cicatrizada por el acné y una recuperación extraordinaria, ¿eh? Extraordinaria, desaparecer esas cicatrices casi totalmente. Да, и доктор Мигель, да, в отношении возраста, да, говорит, что вот как доктор указал, да, Перега в своей презентации, что используется метод также для лечения, ну, последствий акне, да, шрамированное очень кожное покрытие, и доктор говорит, что вот 25-27 лет есть случаи пациентов, да, которые прибегают к этому. И вот другой вопрос, перегородка носовая, да, там было что-то, да? Да. Да, был вопрос Да. про носовую перегородку, и Мигель, был вопрос вообще про применение этой терапии не только в пластической хирургии, в ага, эстетике, например, там без ага, sustavов. Вот Оксана спрашивает, ага. Doctor, que tenemos preguntas en cuanto a la aplicación del método en la cirugía general. En la cirugía, por ejemplo, en cuanto al tabique nasal, ¿se Sí. puede hacer con su método de estromas de células? Sí, puede. En el caso de nasal sería más Ujú, el Regenera, porque trabaja con menos ujú, cantidad de grasa y ahí necesitamos ujú, muy poquitas células. Entonces es más factible hacerlo con el Regenera y sí ayuda. Acá en España hay una técnica que se llama Rhino-Look. El Rhino-Look Rhinoluc, ajá. es una cirugía para nariz, por ejemplo, que no es quirúrgica, sino que en vez de tratar En vez de romper, ¿sí? de romper, levantan y Ah, lo dejan recto. Y eso lo usan ah, mucho para evitar que necrosis que pueden haber por el uso del metacrilato, ujú, ponen células para que genere neovascularización. ujú. Porque Да, lo primero que va a hacer, como dijo el doctor, va a generar neovascularización. Entonces voy a evitar la necrosis. Ну, здесь вот доктор говорит, что да, можно использовать этот метод для операций, да, на носу, да, на носе, да, и он говорит о технике, которая используется в Испании, да, например, что там суть заключается в том, что не переламывается условно, да, там эта перегородка носовая, а как бы вводится вот эта жировая ткань, и клетки, и они подтягивают нос кверху, да, там, и за счет этого избегают некроза, да, там, каких-то там последствий там, других негативных для этой части. Muchas gracias, doctor. Я думаю, Adelante. один из важнейших вопросов, которые сейчас вот на чате, которые мы обязательно должны поговорить до конца, это какие-то есть ли нежелательные эффекты. Вот. Это, вот, может быть, Мигель может... Ага. Да. Doctor, Sí. Nuestros atendentes quieren saber si hay algunos defectos, desventajas del método riesgo. ¿Qué riesgo corren los pacientes con su método? Me gustaría haber mostrado eso. Ninguno. El riesgo es Ninguno. mínimo. Usamos células propias del paciente, son células autólogas, no las manipulamos, como bien dijo el doctor, manipulación mínimamente, porque lo único que hacemos es separar tejido, separar las células del tejido y volverla a poner en el mismo paciente. Con lo cual, el riesgo más grande que tenemos es la infección, si hacemos las cosas mal hechas. Pero lo único riesgo que hemos tenido es la posibilidad de que el paciente tenga una infección. Después, en el lugar donde se lipoaspira, como cualquier lipoaspiración mínima, no hay riesgo porque se hace con el paciente despierto, no tenemos que sedar al paciente, no tenemos que dormirlo, lo hacemos con anestesia local, se saca, se lava, se separan las células y se vuelven a poner, lo cual el riesgo es nulo, no hay riesgo. Nulo.
Entonces, no, riesgos son mínimos, que algún efecto en negativo que podría No, aparecer, ¿no? la célula, Nada, nada. la célula madre adulta, que es la que tenemos todos nosotros, vamos a sacar y vamos a trabajar, no son tumorogénicas. Quiere decir que no puede generar tumores ni cánceres. De todas maneras, evaluamos al paciente, pero no va a generar nunca un cáncer porque son células adultas, nuestras. Esas células ya no van a generar un cáncer, a solo que empecemos a manipularla. Ahí es donde empieza. Entonces, cuando usamos células manipuladas, que las vamos a cultivar, las vamos a generar, ahí ya corro otro riesgo. Pero mientras yo no la cultive, la saque, separe y la ponga, riesgo cero. Да, доктор подчеркивает то, что какие-то риски негативных эффектов практически не может быть, потому что вся процедура основана на минимальных каких-то вмешательствах, используются стволовые клетки уже зрелые, да, и вероятность возникновения каких-то серьезных заболеваний типа рака, она минимальна, потому что это собственные клетки человека, да, используется. Это не что-то выращенное в лабораториях, потому что он говорит, что опасность каких-то онкологических заболеваний может возникнуть именно если это клетки, которые были эмбриональные, выращены, да, и потом их уже насадили, потому что проводится куча манипуляций, да, там, а здесь минимальное количество манипуляций, клетки зрелые, да, и здесь единственная проблема может возникнуть, это, ну, если недостаточная санитария, да, при проведении операции, то есть инфицирование, да, но это как, да, при липосакции, например, да. Но да, это... да, при липосакции, да, но это, ну, наверное, всегда такой риск есть, да. Muchas gracias, doctor. No hay de qué. Что у нас есть еще что-нибудь там, часов? Doctor, ¿cómo se miden las horas de envejecimiento en la clínica, en el proceso de evaluación? Nosotros medimos no horas, días, digamos, o años. 10 años. Entonces, ¿Pero cómo? En medicina de longevidad hablamos de edad biológica, que es diferente a la edad cronológica. Hay muchas maneras. Voy a tratar de explicarlo simple. Básicamente, cuando vamos a una consulta de longevidad nos van a hablar de la edad epigenética. Y entonces es un estudio genético. Nos hacen un estudio genético y ese estudio genético dice coincide tu epigenética con 30 años. Y resulta que yo tengo 40. Entonces estoy más joven. Entonces viene el paciente y dice, yo tengo 10 años menos biológico. Yo no mido eso. Yo sí lo puedo pedir, porque es un elemento, pero yo he visto tener un infarto a una persona que tiene 10 años epigenéticamente más joven. Yo mido el estado arterial, que lo hago a través de la onda del pulso. Esa onda del pulso me dice la dureza que tiene esa arteria. Y esa dureza está comparada con, estadísticamente, con la dureza que vamos teniendo con los diferentes años, hombres o mujeres. Entonces, uno puede tener una arteria de 40 años cuando tiene 50. O puede tener 50 años, tener una arteria de 60. Mido lo que es lo que dije antes, la activación del plasminógeno, que es lo único que me habla de inflamación crónica sistémica. Eso me dice, de acuerdo al número que me da, me dice, esto es lo regular que tiene una persona a tal edad. Entonces podemos decir, esta es la edad para esta, entonces hay tablas. Y después tenemos también los glicanos, que depende de la cantidad de glicanos, también nos habla de edad. Да, voy a traducir. Значит, в отношении вопроса по часам старения, да, как измеряется. Доктор говорит, что есть ну, понятие там, биологического, да, там, или хронологического возраста, да. Как часто делают, измеряют, проводят генетический анализ, да, который показывает, в принципе, возраст, эпигенетически можно определить возраст. То есть он может быть там ниже, выше.
доктор не поклонник этого подхода по генетическому определению. Он в своей работе ориентируется на анализ сосудистой, да, волны, как он называется правильно там, да, вот этой вот этого импульса, да, волнового по сосудам, то есть он измеряет сосуды, да, измерение по сосудам, да. Импульса, Да. электроимпульса по артерии, артериальная, скажем так. Да, и вот он оценивает жесткость вот эту сосудов, да, и есть специальные таблицы, по результатам этого измерения получается там вот возраст, он тогда ориентируется на возраст. Также гликирование, да, он там обращает внимание на гликирование и на что-то там еще, там третье, я, честно говоря, не очень запомнил. Чтобы я тоже немножко ответил в чате, да, что для тех, кого это интересует, нет, несомненно, есть 6, 7, 8 сейчас разных методов биологического возраста, измерения разных, которые вот в этой как бы диаграмме, что я показал, вот этих 14 факторов старения, они как бы измеряют некоторые из этих как бы, факторов, маркеров и так далее. Но наш подход скорее более, как сказать, конструктивный, в том смысле, что идея разговора с пациентом не то, что какой у вас биологический возраст по отношению к календарному, да, а скорее, что вот какие из этих всех возрастов биологических, этих методологий, которые были разработаны, как и теломеры, как гликаны, как возраст иммунной системы по крови, например, это Broad Institute разработали и так далее. Там идея в том, что все эти биомаркеры, если на них можно разными терапиями их улучшать, то это интересный разговор с пациентом, намного более интересный, чем, скажем, мы увеличим вас или уменьшим ваш биологический возраст по отношению к такому-то, скажем. А именно идея в том, это именно анализ более детальный этих факторов. Плюс некоторые из этих биологических часов, они используют в основном, некоторые из них используют одинаковые биомаркеры. Там как бы есть пересечение множества всех этих биомаркеров, а есть разные. Вот. Но нас интересует скорее, вот как мы можем влиять на индивидуальные вот эти биомаркеры, нежели чем как из них делают вот эту концепцию биологических часов, которые в основном типа математической регрессии, понимаете? Вот. Вопрос это именно как представить рациональную терапию, которую потом можно измерить таким же путем. Это как бы получается companion diagnostic, что называется. Вот. И идея в этих программах это, что терапия, потом после применения терапии у вас опять будет анализ, и тогда будем судить, правильно ли эти терапии работают и какие биомаркеры они именно улучшают. Вот. Да. Ну, я вот, да, как доктор сказал, да, добавлю, то есть он ориентируется не на вот этот возраст, а на вот на лечение воспаления, то есть определить, есть ли это воспаление, да, там, или нет, то есть, а не то, чтобы определить возраст, да, какой-то там молодой, потому что он говорит, что там 35 лет у него там умирают от инфаркта, да, люди, да, там, несмотря на то, что возраст у них там вот показывает, это генетический анализ, там, 30, да, ну, он умер, и смысл. Конечно, да. Как мы знаем, кардиососудочные заболевания – самый большой фактор смерти в мире. 33% или 30% минимум по всем странам, независимо от страны. Bueno, doctor, tenemos otra pregunta. En la presentación vimos el tratamiento de cartílago, que por favor que nos aclare cuántas inyecciones se necesitaba para este tratamiento. Para ese tratamiento, especialmente ese tratamiento, se hicieron 3 inyecciones. Se utilizó estroma vascular al principio,
y después lo que hicimos es generar un plasma que en realidad un suero rico en citoquinas. ¿Qué diferencia existe con el plasma? Recordemos que el plasma mantengo todos los factores de coagulación. Cuando hago un suero, consumo todos los factores de coagulación y me quedo con el suero. Estimulamos primero las células para que liberen más cantidad de citoquinas. ¿Por qué? Porque lo que estoy tratando de evitar es generar cicatriz. Lo que quiero generar es regenerar tejido. Y hemos conseguido realmente mejorar ese cartílago. No es fácil, no es fácil. A veces lo que hemos hecho también, no fue en ese caso, pero usando el mismo regenera que habló el doctor, que en vez de sacar piel, se saca un poquito de atrás de la oreja de cartílago, se utiliza ese regenera para triturarlo y se inyecta directo en el cartílago. No lo inyecto en la articulación. Ojo, eso es muy importante. Tiene que inyectarse en el cartílago, dentro del cartílago, porque no son células, es un tejido. Entonces va directo al cartílago y como es cartílago, regenera cartílago. Es como poner condrocitos. Ну, вот доктор говорит, что 3 инъекции, да, там 3 инъекции при лечении хряща. Вот у нас был вопрос, там, сколько нужно инъекций для восстановления хряща. Доктор говорит, что это непростой случай, да, что он там использует стволовые клетки, да, там, которые там получены, там, вот тоже в этом аппарате Регенера, да, про который говорил доктор Перегол, он получает там такую как сукровицу, да, там и он говорит, что хороший эффект именно получается, когда используется даже не вот этот кусочек кожи там в задней стороне уха, да, а может быть, да, сама вот эта ткань хряща того же пациента, да, вот, и это имеет более хороший восстановительный эффект. Вот как-то так. Поэтому Да, три процедуры. Я хочу добавить, что я тоже написал в чате, да, что часто что происходит, что чтобы не делать больше липосакции, чем нужно, то когда пациент к нам приезжает, мы делаем липосакцию, используем сразу материал в тот же день, в тот же как бы час для процедуры, а потом еще сохраняем аликвоты в биобанке, в криобанке. Это важно, потому что, во-первых, это, как сказать, позволяет уменьшить количество ненужных операций, да, плюс тот факт, что когда, конечно, клетки и ткани как сказать, сохраняются, они не стареют. Вот, так что это тоже как бы двойной эффект. И у нас, например, пациенты приезжают через 6 месяцев, через 9 месяцев для следующих как бы использования этих тканей, либо на тех же, там, скажем, коленей, на тех же суставах, либо в другом месте. Вот, и поэтому я говорил, что очень важный наш аспект, что мы в партнерстве работаем с банком Swiss Stem Cell Biotech, который тоже и имеет именно лаборатории, разработку на высшем техническом уровне вот этих клеточных препаратов. Сколько пациентов в год принимает клиника? Да. У нас это зависит от какой. То есть у нас вот сеть партнерских клиник. Miguel, how many patients do we have per year, more or less? ¿Cuántos pacientes al año? Sí, muchos. Muchos, que más que 1,000. Y yo debo tener, a ver, en total, por los centros que voy, que trabajo y superviso, y puedo estar haciendo, y como, y puede llegar a 500, 600 al año, ¿eh? Por 500, ejemplo, 600 años. Por ejemplo, hoy a la tarde, acá tengo 10 pacientes citados, no sé cuántos serán, son de cardiología, pero bueno, también hay que tener en cuenta que yo intervengo en muchos research, o sea, estudios. Por ejemplo, ahora acá en España estamos llevando 2 estudios
we are doing 2 trials here in Spain, Eugene, with Christian Drapeau. Yes, with STEM Regen, yes. Yes. Yeah. Y en este momento tengo uno para de Parkinson y otro de insuficiencia cardíaca. Y eso también voy contando pacientes que se van haciendo. ¿Cuántos centros supervisa usted? Yo tengo, en Madrid tengo 3 centros, aparte de que voy a 2 hospitales con el tema de medicina hiperbárica, que es el Hospital Universitario de la Zarzuela y el de la Moraleja. Y en Barcelona tengo 2 centros más, el hospital que es el CIMA y otro que se llama Clínica Planas, que es un centro médico donde tenemos, en Clínica Planas trabajamos con un sistema para obtener el estroma vascular de última generación, el único que hay acá en Europa, que vino de Estados Unidos, que se llama Time Machine, y nos hace todo el proceso, lo hace realmente la máquina. Nosotros no hacemos nada, solo lipoaspiramos, ponemos y hace todo la máquina. Да, ну доктор поясняет, да, сколько пациентов, то есть он говорит про 500-800, да, где-то 900, да, в год, да, со своих центров, которые он курирует, но это где-то получается сколько там, 5, я так понимаю, да, насчитал, да, в Испании, да. Вот он говорит, что у него только вот сегодня 10 будет приемов, да, пациентов, кто там с сосудистыми заболеваниями, кто там с Паркинсоном, да, то есть, ну, спрос, видимо, большой и опыт большой. В оперативной медицине, да, и плюс еще, как он говорит, Мигель производит некоторые клинические исследования вот по применению разных даже ботанических препаратов, которые увеличивают циркуляцию и производство стволовых клеток, которые мы тоже используем здесь в Швейцарии, называется STEM Regen, вот, и он производит некоторые клинические исследования по Паркинсону и по сердечным недостаткам. Еще был вопрос, сколько стоит сохранение тканей в банке. Это зависит, это мы можем прислать с удовольствием, как сказать, перечень цен, от функции от того, что сохраняется и насколько. У нас есть стандартная матрица, поэтому так что с удовольствием пришлем. Это Ирина, по-моему, спрашивает по чату. Да, верно. Я предлагаю вопросы, которые были озвучены, оформить в письме, которое мы будем отправлять нашим всем слушателям зарегистрированным. Кто-то не смог присутствовать, кто-то убежал с середины. И получится, что мы еще раз опишем ответы на вопросы, которые нам задавали. У нас будет запись всего видеоэфира, отдельно сохраняется чат. Мы все это прочтем, все будет. Я вот здесь с коллегами переписываюсь и читаю. Великолепный вебинар, просто очень интересно и актуально для всех, кто присутствовал. Спасибо огромное. Спасибо большое. Muchas gracias, doctor. Muchas gracias. Gracias a ustedes. Yeah, thank you very much, Miguel. It was great. Thank you. Thank you. Gracias. Perfecto. Спасибо вам всем большое. Спасибо, мы Виктория. тогда на все ответим в письме. Еще там коллеги пишут, но все мы тогда распишем. Благодарю вас.